И вот Хабхальский камин. Какой прекрасный камин, видите? Снежок летит, искорки летают, ветерок дует. И камин у меня наконец-то на третий день разгорелся. То есть дрова подсохли, правильно улеглись, время пришло. И он теперь у меня камин настоящий, где-то размером сантиметров 80 высотой. Внутренняя пасть у него открытая, тоже сантиметров 60-70. И он у меня греет. Жара от него летит на 1–1,5 где-то. И искорки летают, тоже вот летают, видите, в снег заснеженным Хабхале. Искрящийся камин ветерком раздуваемый. Чудесный хабхальский огонь. Журчит река рядом. Снега вокруг насыпала. И река там вдалеке. Ну как вдалеке, метров 10. Она тоже журчит. Сейчас пойдем к реке. Послушаем журчание ледяной реки. Вот она как журчит. С лягушками. Водопадик падает. Вдалеке не видать, но падает. Ледяная река Хабхала. Чудесная лузень в снежном Хабхале. Это, конечно, чудо. И камин, видите, какой большой. Большой камин. Хабхальский огонь. Сегодня был чаек в нашем чайнике, местном знатном. Чаек я смешал там японский. Одного Юры, который Лозовой живет, второй керченского Юры, там он с Анапы привозил какой-то, потом мой хабхальский тут чай, и еще какой-то чай, короче, все чаи смешал, и чебрец там, и все. И у меня получился знатный, еще добавил молоко, вообще супер получился. Чай у меня знатный, хабхальский чай. Они ходят у меня в походы много, я его мало пил, а вот этот раз как раз пришел во время воды 19 января. Я сварил хабхальский чай из всех чаев, которые у меня были в рюкзаке. И теперь вот хабхальский еще камин. Вот какой огонь, красавец. Красавец, огонь, камин, хабхальский огонь. Горит и греет. Вы видите, как он греет через камеру. Вас согревает тоже. Всех, кто видит это видео, согреваемый камин, хабхальский огонь. Смотрите и наслаждайтесь огнем, который живет мгновение и дает тепло. Рисует языками мгновения, такой художественный
рисования, художественной зарисовки пламени. Сотворение огня. Как песня Макаревича. Есть про огонь-то. Ну, есть огонь, который можно потихоньку. Вот, кстати, какой-то, если по виду какой-то питбуль у меня, видите, рисунок, глаз такой, носик, глаз горящий, он такой возгорающийся. Горящая морда питбуля. Огонь, огонь питбульный. Да, точно такой нарисованный, прямо блэк у меня здесь в огне. Горящий. На экране. Согревающий огонь Хабхала. Хранитель Хабхала. Огненный. Огненный хранитель. Зрит и греет. Согревает в мороз. Мороз, кстати, не слабенький. Молоко у меня мерзнет быстро. Тут воду тоже поставил быстренько, так примерзает. Но огонь согревает. Чудесный пламенный огонь. Сказочный огонь горит. Мгновение чуда. Всем хабхальский огненный привет. Большой и чудесный, пламенный и прекрасный.